очень очень важно так, у нас получилась помощная атмосфера а, мы э, э, в клубе наших очень давних партнеров, да, очень давних друзей Харьковской правозащитной группы, с которой мы также сотрудничаем. К сожалению, у нас из Харьковской правозащитной группы и из Майдан Мониторинг пока никто не пришел, но должна быть... Должны еще подойти наши гости, должна подойти Наталья Супар. это очень активные люди, которые Имеет свою индивидуальность определенную, свою жизненную позицию и умеет ее отстаивать. И наши результаты демонстрируют, ну, в принципе, то, к чему мы в сегодняшний день пришли. То есть мы в, э, достаточно известная организация. Э, как в поле украинском, так и в международном поле. На эту тему подробнее расскажет следующий, на, на презентации по, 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 по программам. Следующий оратор, да, оратор. Я не буду на этом останавливаться. Я еще раз хочу вас благодарить, что вы приняли наше соглашение, пришли на наш праздник. Хочу, чтобы вы вместе с нами хорошо его отпраздновали. Спасибо большое. Так сложилось, что э, самую мощную и одну из самых первых поддержек мы оказали в Харькове здесь это было большой неожиданностью, например, для нашей власти, когда формировался модульный городок и пригласили общественность к участию в формировании мест, там в наборе мест, и все сели такие государственные чиновники с папочками заготовленными, о том, как они будут уже там все делить и так далее, и сказали, а вы кто? А вы никто. Поэтому, а вот мы, украинские рубежи. И тут же папочки так раз, и следующие достали. Поэтому это было такое первое, но очень гордое достижение того, что мы не дали раздербание модульных городов без участия, по крайней мере, общественности. И та инициатива, которая возникла в связи с оккупацией в город, города Славянской, в общем, этой территории эти волонтеры они первыми приняли на себя удар мы в общем очень рады что Марина сейчас с нами я бы хотела чтобы она немножко сказала о первых днях волонтерской инициативы в городе Изюме выглядит расировка как свистят мины и когда мы приняли на себя большую волну переселенцев мы поняли что людям нужно помогать потому что не власти Э, не организации, которые, по идее, должны были протянуть руку помощи, этой помощи не оказывают. В а я именно Харьковский. Марина, как раз, да, да, Марина в, как раз из Да, Марина как раз из <свят> вот. И занимаюсь английским бесплатно. А это одни из самых лучших компьютерных курсов в городе. Сейчас мы в таком же партнерстве, а курс английского языка. А я же, что, сюда компьютер? Да. Okay. Uh -huh наличие такой детской площадки, на которой будет просто можно мамам, переселенкам, которые заняты своим оформлением документов, поиском работы, сами посещают какие-то курсы по переподготовке, по самозанятости, оставлять детей на какое-то время, ну, до 4 часов, на нашей детской площадке. Эту детскую игровую площадку мы организовали как в пункте волонтерской помощи станции Харьков, где она до сих пор работает благополучно уже без нас. Мы такие как мы есть. Немножечко задерживающие презентации, немножечко сбивающиеся в словах, но тем не менее мы к каждому человеку, который приходит к нам в адаптационный центр, мы готовы э, дать именно то, что, в чем он нуждается курсы. Именно поэтому, когда есть запрос, мы организуем новые программы. Именно поэтому мы а, открываем новые-новые детские а, и взрослые кружки. А, именно потому, что мы идем от нужд тех людей и а, от нужд людей, которые рассказывают нам истории, истории своей жизни, истории того, чего они хотят добиться в итоге. А, людей, которые готовы адаптироваться в нашем городе. С первых годовщины. Наверное, слова «сантаны» очень применимы к вашему празднику, потому что волонтеры – это те люди, которые дают себе право жить настоящим. Они не цепляются за прошлое. Когда эта фотография будет для учителей, будет очень приятно, что они сегодня эти книги передали вам. А, ну, наша основная деятельность базируется сейчас на территории акцентра. И мы проводим очень объемную работу, связанную с тем, что оказываем помощь и детям, и взрослым, консультируем родителей в плане того, а как сейчас воспитывать детей, которые пережили психологическую травму, которые оказались в психотравмирующих каких-то обстоятельствах. Потому что воспитание детей... Ja, a, no, ja poczęstunek tego ja głowy misji, my zaczęliśmy miejscową z Ukraińskimi bieżami w zeszłym roku pnia… w miesiącu dekabr. A wtedy było bardzo intensywna, były dwa duże projekty, Jeden projekt pa pa dać bankomatowych kartok dla bieżńców, a drugi projekt to był humanitarny gruz, który przyjechał w Ukrainu. с некоторыми познакомилась потом, не, вообще не зная, что они украинские рубежи. Это были просто классные люди, у которых болело сердце за ту ситуацию, которая происходила. Коллеги, если кто-то хочет еще сказать... Да, конечно, с радостью, с радостью.